Усім привіт, друзі! Я Мирослава і сьогодні ми розпакуємо ось такий набор моїх іграшок лол. Ось це тут завалялася ці іграшки, що не кукола. Все остальне кукло Лол. Так, дивимось. Ой, як мене, де я буду брати на цю коколу. О, в, в, вона дуже-дуже е, е, гарна. В неї ось така ось е, ось тут таке золоте, і ось тут і платочка під низом купальничок. Що така? Це дуже-дуже гарна в неї різнокольорові в волосся і ось такий комбінезончик Купальника в неї. свого вагоном Маем. Далее. Листака, кукла. У него вот такие блестящие волосы, блестящая плачка и где-то блестящие туфельки. Дальше вот такой вот котик. У него вот такая вот причесочка, полосочки, попка, ушки. Такой вот кролик. У него он очень-очень нравится. Мне он очень нравится. Такие вот золотые волосы, такой вот хвостик, э, такая одежка и ушко. Вот такая собачка, она мне очень-очень тоже нравится. Такие у нее волосы, вот такая вот все у нее есть. Ой-ой-ой, только у нее голова часто отваливается дальше. Вот такая кукла. Она меняет цвет волос. Очень прикольная. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, кстати. И вы она тоже тоже классно. Так, дальше вот такая. Мне она дуже подобається прям дуже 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 сильно. В, э, ней так. Такий купальничок, типа топіка і трусика, такі баботиночки, типа татушок, такий волос, але дуже круте. Ось така, також близяще волос, як і в цей. Ну, мене вже не такого, цього, ну, як його сказати, не знаю. Е, Виглядає. пусть все тут э, бровки такие, э, реснички, вот такая вот платочка и туфельки. Вот такая тут тоже тоже прикольно, вот такие прям дуже классно. Далее пусть такая, пусть такая, у нас его она до кож тоже дуже, дуже гарно. Навіть такі ось платочки, ну короче, крутая. Вот вся а тоже прикольно прикольная. У меня есть такая одежка. Вот тут. Короче, тут тоже круто. А вот это такой меняет колер. Я, я, если вы видите, то вот тут с вот такими зверочками, и она их меняет, и вот тут какую-то штучку такой же Далее, вот такая как... И вот ось котик. Дуже-дуже прикольный. Ось такой вот котик. Дуже-дуже прикольный. И вот такая вот девчонка у нас есть. И вот такая у нас девчонка есть. Кукол мы разобрали. Теперь их аксессуары. Такие вот очки. Это можно покласти вот сюда. Так дальше вот такие очки почти такие же только вот эти светлее а вот вот эти темнее Такой кладем новую аксессуарную дальше вот такие очки тоже очень красивые вот такое эти я вам сейчас покажу как она будет. будет смотреться вот давайте покажем. Господа. Не туда вообще стороны я одеваю. Ну так, типа, прикольная штучка. Так, это мисочка для собачек. Это лапа чья-то. Не знаю, что она тут делает. Такой гигантский, гигантский сандаль столик это от других, это тут уже валялось. Дальше, вот такая же платьичка. С такая даже дуже, дуже гарная, вот тут котик, котик, бачите, котик там. Так, это платьичка, это такой же гарная. Ой, Еще, дуже такой же прикольный платьичка. Такой же старый бой, Купальничек, Також дуже-дуже крутий купальник. Там дуже. Це всього роблю. Ось таке ще є в нас плаття. І, і ось тут також лапка є. Таке, також дуже гарно Ось таке, і ось тут також є котик. Так. У нас такой еще сарафанчик. Вот такая все одежка. Дуже-дуже прикольная. Мне вон дуже подобается. Такая все футболочка прикольная. Еще одна платье. такой же слабкой. Платьев дуже богат. такая все футболочка. Так, еще из таких обычных платьев и всякого такого мы закончили. Теперь вот, так, вот такой совочек, совочек для собачки, Идет до мисочки и для зайчика. Чикав и все присобим Далее у нас вот такая вот все бутылочка, даже даже прикольно. Еще такая с котиком. Такой тоже тоже прикольный. Устака такой Барби. Барби. вроде бы написано. Устака кофе, -ко мамочка. Да, Кто знает, для чего они пишут, бо я без понятия, для чего эта все штучка. Такая бутылочка. И вот такая штучка. Это типа для вот этого. Я вам сейчас одену, покажу. Типа вот так кричать. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Да, и мы на этом закончили. Я пополчалась вот столько много этого и вот столько кукол. Лол. О май все. Так что, всем пока-пока. Не забудьте ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. А я иду переодеваться.